Представители знака зодиака Телец. Тельцы, мои дорогие, здравствуйте. Таро прогноз гороскоп неделя с 7 по 13 августа, почти середина августа. Давайте узнаем, что нам хотят подсказать карты. Конечно, будем реалистами. Любой прогноз – это лишь карты. Реальность, она у каждого своя, со своими нюансами. Но я надеюсь, подсказки вашего шестого чувства и образы карт какой-то пазл помогут сложить. Или инсайт вы свой как будто получите все равно. Или мы с вами просто проведем приятное время, я надеюсь. Вот давайте предположим, поразмышляем, как могут развиваться события. Может быть, какие альтернативные варианты развития событий или как мы можем воспринимать ту или иную ситуацию. Первая карта. Что важно знать? Чего не избежать? Или какие у нас будут неожиданности на неделе? Чему сейчас не время или что нам может помешать? Давайте узнаем, а что ж тогда помогать нам будет? Достанем такую карту, что от меня скрыто. В плане не намеренно кто-то скрывает, а то, что ускользнуть может от нашего внимания. И по основным сферам жизни мы достанем 3 карты. Посмотрим энергии. Дела, работа, бизнес. Финансовая ситуация. И что же у нас в личной жизни? Итак, что же важного на этой неделе будет для тельцов? Поездка, переезд, перемещение, смена работы, смена сферы деятельности. Ну, может быть, свой график какой-то придется менять. А вообще сами по себе серьезные перемены, мои дорогие тельцы. Но вот какая-то поворотная неделя, как раз она может быть с 7 по 13 августа. Что-то как пространством будет вам предложено изменить в своей жизни. Может быть и так. Или какие-то обстоятельства в вашей жизни, или обстановка вокруг вас словно сойдутся в одной точке, и вам придется принимать решение. И это очень судьбоносно. Это где-то, если мы говорим как раз период ретроградной Венеры, то действительно мы из прошлого как будто берем лишь то, что может быть продолжено в будущем, то, что для нас имеет важное значение. Но мы откажемся от того, что не имеет уже прогресса. Вот на такой развилке судьбы вы тоже можете оказаться, мои дорогие тельцы. Или, может быть, у ваших близких тоже какие-то перемены происходят, и вы в них участвуете. И это тогда таким образом как-то на вас все равно влияет, как-то вас приобщает к общему процессу, и значит в последующем в чем-то и ваша жизнь будет тоже меняться. Поэтому и карта нам говорит: провожай все то, что уходит, то, что уже отжило, не цепляйся за старое, и встречай то новое, что приходит на твой порог и в твое информационное пространство. Словно для этого нужно освободить место. Вот что-то такое для вас тут серьезное, ведь это старший аркан. Здесь, хотим мы или нет, какие-то события вокруг нас, они будут влиять на наши планы. Давайте узнаем неожиданности. Я могу предположить, что какой-то ваш проект, может быть, с чем вы определились, или как будто тельцы могут точно знать, уже, видимо, проиграли и не раз какую-то историю, или составили себе план минимум, план максимум, стратегию, тактику, тезис. Ну, как будто вы уже знаете, чем заниматься, как делать или как не делать. Потому что выпадает карта победителя, мы не избежим какой-то победы. И здесь это может быть победа, как она касается вашего творчества, вашей работы, может быть, отчасти ваших заработков, ваших устремлений или удачного переезда у кого-то. Вот есть определенная победа, и мы ее не избежим. Что-то, вы знаете, такое, мало того, что судьбоносное, так еще и приятно радостное, когда все-таки после шестерки жезлов нам и уверенности добавляет это в собственных силах. Вот что-то такое мы совершим. И мы себя словно вот на коне этим победителем чувствуем. Хотя нам говорят, чего не избежать. Нам придется мало что-то одно совершить. Нам придется потом в дальнейшем удерживать собственные позиции. Не расслабишься, мои дорогие тельцы, ни одного раза. Нам придется как будто научиться жить по-новому. Вот эта победа
или то, что вы получите желаемое, или осуществите то, что вот как намерение ваше было, оно для вас как новую какую-то либо сферу жизни, либо новый жизненный уклад, либо другое качество жизни. Но к этому предстоит еще где-то приспособиться, причем быстро. И в последующем вот эту победу крепко держать в ваших руках. Вот это как будто неизбежно. Вот такие неожиданности. Но для кого-то из вас эта неожиданность вполне была уже как бы программируема. Чему сейчас не время или что нам может помешать? Глубокие какие-то мысли, анализ. Тут больше конкретики у вас на этой неделе. Хотя, посмотрите, еще один старший аркан, карта тайных знаний. Для кого-то из вас духовные практики. Но, значит, не углубляться чересчур, мои дорогие тельцы. Видимо, раз чему сейчас не время, не время каким-то, ну, знаете, таким глубоким философским рассуждением или глубокому философскому анализу. Здесь все у причала сегодняшнего дня и так каждый день на этой неделе. Поэтому не уводите себя от какой-то конкретики. Ну, не пытайтесь, наверное, философствовать или думать, а хорошо или плохо. Вот как-то так. Тут некогда думать. Карта Колесницы говорит, что на неделе могут вокруг вас быстро меняться какие-то события, и вам придется быстро очень, ну, успевать поворачиваться и принимать какие-то решения. Нет, как будто нам это помешать может. Не время вот именно ну, где-то проводить аналогии между прошлым и нынешним, между тем, что, может быть, мы оставили, но хотели бы сделать по-другому, или то, что у нас не получилось. В целом на этой неделе причинно-следственную связь как будто нечего отслеживать вообще. Вот так. А что нам будет помогать карта сила? Вот посмотрите. Видите, какие солнечные яркие карты? Огонь, мои дорогие тельцы. А здесь вот чему не время? Вот где-то этим размышлениям и философии, глубокому анализу. Ну, видимо, больше даже важно на этой неделе быть очень внимательному к тем событиям, которые происходят вокруг вас. Даже не столько, как ни странно, ведь это карта мудрости и интуиции, но как будто нам говорят, ну, не время. Значит, мы можем где-то застрять на глубине этой философии. А нам нужно видеть вот буквально, что вокруг нас происходит, что говорят люди, подмечать как будто каждый пункт сказанного, увиденного или нами сделанного. Мы не можем быть небрежны, понимаете? А тут нам надо как будто адаптироваться. Где же ты тут будешь философствовать? И у вас как раз помогает время силы вашей. И, кстати, эмоции мы все-таки, мои дорогие, у нас девушка показана, которая на цепи держит льва, а лев это у нас, ну, прообраз нашего эго. И на коротком поводке мы держим эмоции, потому что может сказаться какое-то напряжение, серьезное у вас карты. Может быть, нам придется как-то действовать, ну, скорректировать свои планы и действовать не так, как мы вначале думали. Как-то может тоже пойти не так по колеснице, возможно, все практически. И значит, эмоции нам могут только осложнить жизнь. У нас сейчас достаточно силы что-то очень важное в своей жизни, как будто какой-то порог перешагнуть. Давайте посмотрим. Что скрыто? Нет ничего скрытого. Вы правильно видите обстановку. Король Пентаклей, ваша карта. Это тот персонаж, который надеется на себя. По этой карте, конечно, могут пройти какие-то люди, помощники, может быть, как и вы, может быть, это ваш близкий человек, может быть, это какие-то коллеги, руководитель, ну, какое-то взаимодействие, который тоже рожден под знаком зодиака стихии Земли, это у нас Телец, Дева, Козерог, или это вы сами все-таки понимаете. Я думаю, что вот какой-то ваш план, мои дорогие тельцы, как раз может получиться на этой неделе. Может быть, что-то одно из вашего плана. Но значит, это повлечет за собой перемены во всех остальных областях жизни. Ваш статус как будто может измениться. И какое-то, как и направление, так и новые планы могут появиться. И поэтому к самому себе нужно быть очень внимательному. Ну и по королю Пентакли, ведь он, правда, он подмечает все. Поэтому не место философии. Дела, работа, бизнес. Вот, посмотрите, у кого-то дела семейные будут, у кого-то, может, переезд, да еще с семьей и
целая группа задач. Где жить, где работать, как разместиться. Ну и до бесконечности, наверное, самые элементарные вопросы вашего благополучия вы будете решать. Насущные вопросы, как и о хлебе насущном, так и о финансах, о какой-то стабильности, может быть, вопросы с недвижимостью, может быть, вопросы и с вашим творчеством. Тут все может перемешаться. И у нас выпадает пара, как будто тогда я могу сказать, что вы просто со своим партнером для людей, кто семейный, или, ну, может быть, у вас сейчас еще не оформленные отношения, но, тем не менее, вы пара. Так вот, вы будете думать в унисон. Вы словно в одних энергиях находитесь. Значит, вдвоем вы друг другу единомышленниками можете быть. И есть какая-то задумка, которую вы хотите воплотить в жизнь. Короче говоря, мои дорогие тельцы, нет ничего невозможного. Конкретная неделя, которая полна какой-то конкретики и никакой философии ни разу. Финансы. Мы можем переживать, что у нас не хватит денег. Или мы можем переживать, что какие-то могут быть, может быть, задержки или, ну, сложности с деньгами. Вполне вероятно, это будет как раз по верховной жрице, девятка мечей, как будто нет в чем-то уверенности. И по картам, посмотрите, везде ведь победа, тут наша сила практически. Ведь по карте сила это вообще энергетика, как у мага. Тут нет ничего невозможного. Но, видимо, какие-то грустные мысли, которые могут к нам прийти, или сомнения в чем-то, они нам могут изрядно осложнить жизнь. А нам говорят, что у нас как раз все стабильно, надежно. И по финансам не нужно волноваться. Есть у вас, кстати, как помощник, и да и в принципе финансы есть и будут. Поэтому вот этот период, 7 дней, его нужно прожить в решении каких-то совсем других задач. Не нужно поспеть всюду и везде или решить сразу миллион вопросов. Есть что-то конкретное и один какой-то, может быть, пункт на этой неделе, который для вас, повторюсь, в последующем разовьет все остальные сферы жизни. Но вот одному чему-то уделить внимание и сделать это хорошо и правильно для самого себя, чтобы потом собой гордиться и быть счастливым. И вообще тут много чего будет меняться, скорее всего, мои дорогие тельцы. Посмотрите, какие карты. Поэтому девятка мечей это то, чего нет. Это карта внутренних страхов. Поэтому я и говорю, какие-то страхи нас могут, ну, так одолевать и уводить вот на эту глубину рассуждений. А нам говорят, тебе туда не надо. Личная жизнь. У кого-то может быть просто как бы много людей на неделе. Не обязательно же тут нам про любовь. Это еще какой-то вот, как ваша личность, личный статус. Много общения. Может быть, разные вопросы вы будете решать. Разных направлений, да еще и в разных инстанциях. И понятно, что люди будут что-то говорить каждый свое. Вот вам надо как-то с этим правильно провзаимодействовать. Но не включаться, опять же, в какие-то, к примеру, ну, споры, например, или какие-то словесные баталии. Мы никому ничего не доказываем. Нам карта говорит одно: держись сторонним наблюдателем. Действительно, для вас какое-то дело на этой неделе будет очень важно. И важно будет, видимо, как не соскользнуть в эмоции, так не соскользнуть в какой-то спор. Может быть, удержаться от доказательств, больше слушать и анализировать, нежели говорить. Вот где-то это проходит по пятерке жезлов, потому что люди могут вынуждать нас, как будто разговорить к чему-то. Или попробовать нас быстренько к одному делу приобщить, а вы люди безотказные. Но вам как будто сейчас есть что-то наиболее важное лично для вас на этой неделе. Прекрасная неделя, мои дорогие тельцы. Перекладывайте на себя и будьте счастливы и любимы всегда.